Всем привет! Вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, и здесь только подробные обзоры с целью сэкономить вам средства. И сегодня я расскажу вам о смартфоне под неймингом Poco X7 Pro, притом расскажу не только 10 причин, как и в названии ролика, для чего вы должны его купить, но и расскажу минусы, плюс в конце отдельно обращу внимание на отличие от лимитки. Почему это вам будет интересно? Потому что вот этот смартфон на старой прошивке, то есть обычная проха, а лимитка уже идет на новой, что очень даже интересно. Я провел тесты в различных режимах, плюс расскажу вам о разнице в материалах. Кто скажет, без черного неинтересно, черный у меня будет завтра. В моей личной телеге сможете увидеть. Плюс напоминаю, что был уже полноценный обзор на Poco X7 Pro Iron Man. Помимо этого была прожарка Poco X7 Pro Iron Man. Когда прилетит сюда прошивка, я сделаю еще одну прожарку на пользу стрима, там, где мы играем все время в смартфоны и смотрим, как себя ведет смартфон в тех же стресс-тестах и в играх. И напоминаю, что исходники фотографий, которое было бешеное количество в моей личной телеге, обзор, который прошлый был на этот смартфон, было сравнение по видео с Xiaomi 14T, который очень даже эпичен, и этот показал себя неплохо. И напоминаю, что в отличие от Poco X7, о чем я не сказал в ролике, здесь на фронталке на данный момент нет 1080p 60 fps, есть только 1080p 30 fps. И есть вот такие особенности у линейки ниже, есть какие-то плюсы, которых нет у этого девайса. Это странно. Не буду тянуть, смотрим. 7 обзоров в неделю выгружаю и ежемесячно разыгрываю по одному смартфону Poco X6 Pro. Когда они кончатся, их осталось 4 штуки, буду разыгрывать Poco X7 Pro. Для участия в розыгрыше необходимо подписаться на этот YouTube канал с колоколом, оставить любой осмысленный комментарий больше 5 слов, и либо в комментарии, либо в описании своего канала указать свое имя в телеге. И вы автоматически в розыгрыше. Все розыгрыши в конце каждого месяца на стриме. Помимо этого, кстати, еще Poco X7 Pro Limited Edition Iron Man я разыгрываю. Условия в ролике по ссылке в описании. Перейдем же к смартфону. Первая причина, по которой стоит рассматривать модель Poco X7 Pro, разумеется, это хорошая производительность за счет процессора MediaTek Dimensity 8420 Ultra с техпроцессором 4 нанометра и 8 ядрами, максимальной частотой в 3,25 ГГц, а за графику здесь отвечает Mali G720 MP7. Если искать альтернативу в эту стоимость на рынке, подобного никто не предлагает, конечно, если мы не берем в счет китайские версии от iQOO и Tecno с Infinix'ами, потому что это вообще третий эшелон, так как они не конкурентоспособны на данный момент. С другой стороны, Antutu он выдает 1 600 000 попугаев, как, к слову, и прошлая модель Poco X6 Pro. Но, на секундочку, после обновления лимитки он мне выдает 1 300 000. Результаты остальных тестов неплохие, даже в тротлинг-тесте смартфон показал хорошую стабильность. Вторая причина, разумеется, это экран. Смартфон оснащен AMOLED-дисплеем на 6,67 дюйма с разрешением 2712 на 1220 пикселей, частотой обновления экрана до 120 Гц и защитой Corning Gorilla Glass 7i. Плотность пикселей субфлагманская 446 ppi. По яркости экран выдает в пике 1300 люксов, а на 100% в среднем 900 люксов экран держит. Экран быстро откликается на 10 касаний одновременно, и сенсорный отклик для повседневного использования в целом хороший. Показатели шима выше 40% не поднимаются при измерении прибором ТК, но 40% это средний результат, который показывает большинство AMOLED-экранов. По итогу ни хорошо, ни плохо. Минус за то, что Always On дисплей не полноценный, а 10-секундный. И, скажем так, это эпичный фейл, потому что это чисто программное ограничение, чтобы вы покупали их линейки, которые выше по классу от Xiaomi. Но в целом сам экран отличный и хороший. Главное, он прямой, что не как у Poco X7 водопад. Хотя кто-то любит водопад. Третья причина — операционная система HyperOS второй версии на базе Android 15 версии. К слову, обновления в первую очередь по какой-то причине прилетают на лимитированную расцветку, а также модели X7 на данный момент из коробки HyperOS первой версии и Android 14 версии. Значит, минус одно обновление относительно X7 Pro. Система для многих уже привычная и удобная, есть большое количество различных вспомогательных функций, настроек для персонализации и не только. Ко всему, Xiaomi с релизом этой системы начали активно улучшать экосистему между своими устройствами, такими как смарт-часы, наушники, смартфоны и не только. Четвертая причина — это оперативная память типа LPDDR5X на 8 или 12 гигабайт и внутренняя память супер шустрая UFS 4.0 на 256 или 512 гигабайт. В Antutu Storage тесте смартфон выбивает нереальные 238 тысяч. Что это значит? Значит, что все будет летать просто в операционке. Благодаря этому смартфон отлично вывозит базовые потребности пользователя, но, к сожалению, внутреннюю память не расширить, вставив microSD. Хотя, к слову,
слову, такой возможности почти уже ни у каких смартфонов не осталось. Только там у Sony еще у пары моделей. Либо у третьего эшелона. Пятая причина — это аккумулятор и быстрая зарядка. Емкость аккумулятора 6000 мАч. В PC-марке он спокойненько выдает 7 часов, а в Work Performance 12680 баллов. За 1 час просмотра видео в целом уходит 4%, в играх на 4,5 часа его хватит, что очень даже неплохой результат. Но модель на данный момент не допилена до игровой. В Genshin Impact он сбрасывает яркость до 4,5 люксов через 15 минут игры, плюс в PUBG New State на данный момент 90 FPS он не держит, а в Warzone он вообще не открывает его. На момент старта продаж аккумулятор и быстрая зарядка топ, но с игровыми возможностями посмотрим, что будет через месяц-два. Я его себе оставлю, думаю, обзоров будет еще много. Смарт поддерживает быструю зарядку до 90 Вт и заряжается от 0 до сотки в среднем за 45 минут. Не супер быстро, но в целом зарядка немедленная. И хочу отдельно отметить, что для разных регионов разная комплектация. И, допустим, в лимитке нет зарядки, но и для некоторых регионов в Poco нет зарядки. И даже заводской пленки. Поэтому, если вы покупаете, допустим, смартфон в России, она есть. В паре других стран ее нет. Поэтому обращайте внимание обязательно при покупке. Шестая причина — возможности беспроводной связи. Смарт имеет поддержку Wi-Fi 6 серии, Bluetooth-версии 5.4, 5G сетей и ниже. NFC-модуль, разумеется, также навигация, есть поддержка двухдиапазонного GPS, и это уже сильно. Связь смартфон ловит хорошо, все необходимые бенды на борту, но без минусов не обошлось, потому что в X7 Pro нет eSIM, а у X7 eSIM есть. Также стандартно для Poco смартфон имеет виртуальный датчик приближения. И кто бы вам чего ни говорил, работает как виртуальный. Иногда чуть-чуть лучше, иногда чуть-чуть хуже, кого-то это дело не бесит, кто-то вообще не замечает, а кто-то замечает очень сильно. Седьмая причина — это стереодинамики с поддержкой технологии Dolby Atmos и линейный вибромотор по оси X. Очень даже неплохое. Качество звука хорошее, с учетом того, что есть перекос по громкости между верхним и нижним динамиком. Удобно, что в настройках можно обнаружить предустановки звучания и отличный кастомный эквалайзер. Линейный вибромотор по оси X не такой топовый, как вибромоторы с поддержкой технологии Haptics, но все же он достойный. Восьмая причина — это внешний вид, материалы и особенности модели. Габариты смартфона 161 на 75 на 8,5 мм, а вес 196 граммов. Как многие уже знают, X7 Pro имеет лимитированную версию, а также 3 базовые расцветки. Во всех расцветках смартфон выглядит интересно, эргономика хорошая. Для многих будет плюсом то, что грани у смартфона прямые. Модель не тяжелая, ко всему она имеет стандарт защиты IP69 и поддержку технологии для корректной работы сенсора даже с водой на экране. Это прям очень круто. Так же, как и, кстати, у новых OnePlus. X7 Pro чем-то лучше, чем 13R местами. Но именно по спекам. ПО мне нравится больше в OnePlus. Удобно, что есть встроенный эко-порт, что позволяет без труда при необходимости управлять бытовой техникой. Система безопасности оснащена сканером отпечатков пальцев, внедренным под экран. Он расположен довольно низко, экономно, но работает неплохо. Функция распознавания лиц и стандартными способами разблокировки. Стандартно для Xiaomi можно внести 5 раз один и тот же отпечаток пальца. По мне это не очень хорошо. И можно завести до 2 лиц для разблокировки. К слову, я купил X7 Pro во всех цветах, но черный мне еще не пришел. Так что в следующих обзорах вполне возможно вы увидите все цвета, когда я его буду еще раз жарить. Уже на новых прошивках. Девятая причина, как ни удивительно, это довольно хорошая фото- и видеосъемка с основного сенсора. Здесь установлен сенсор Sony LIT 600 на 50 мегапикселей с апертурой 1.5, оптостабом и разрешением для видеосъемки 4К 60 FPS. Также есть ничем не примечательный сверхширик на 8 мегапикселей с фронталкой на 20 мегапикселей, у которого максимальное разрешение для съемки видео 1080p 30 FPS. Я сравнивал данную модель в основном обзоре со смартфоном Xiaomi 14T. Кому интересно, можете посмотреть, но если кратко, то в некоторых сценариях использования Poco X7 Pro выдавал более качественные изображения, хотя технически в этой их экосистеме от Xiaomi они стоят минимум на ступеньку ниже, чем 14T. К слову, исходники фотографий можете посмотреть в моей личной телеге. Их там просто море на него. Десятая причина, разумеется, цена. Она прям сильно радует. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео. И, проще говоря, вы получаете за $250 фактически все. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок. Там как раз сейчас идет распродажа на эти смарты. Если решите брать, советую. Так, ну и тем, кто расстроился, что не купил лимитку, для примера разница между лимиткой, вот она лимитка, и вот обычный Poco X7 Pro. Мы открываем Antutu и видим разницу в тротлинг-тесте и думаем, о, здесь разные процессоры. Потом открываем, допустим, Antutu и смотрим, сколько здесь баллов, и видим, что у обычной получается на 120 тысяч баллов, в Antutu больше. Но скрывается все, дьявол кроется в деталях. Видим HyperOS и, о чудо, то есть у нас в
лимитки версия HyperOS отличается, то есть она 2.8.0, а у обычного 2.7.0. То есть в перспективе, когда вот это дело обновится, у нас будет благополучный смартфон, видите, обновлений никаких нет. На 100 тысяч баллов ниже в Antutu. Еще есть у лимитки великолепный, ужасный вот такой вот ключ для извлечения сим-карт. И отсутствует блок питания, зато есть вот такой вот кабель, абсолютно бесполезный. У обычного X7 Pro на 90 Вт зарядка. Плюс у нас чехол резиновый, довольно комфортный. У лимитки вот такое вот пластиковое непонятно что, в принципе неплохое. Самый интересный цвет, по мне, разумеется, желтый. Черный я тоже купил. К слову, вот это самый скользкий вариант. Вот Poco желтенький так просто не падает. Ну а лимитка вообще супер скользкая. Мега скользкая. Прикольно, что кнопки разного цвета. Прям очень прикольно. А вот это уже продолжение банкета. Разница 270 тысяч баллов. Поедание батареи 6% против 1%. И единственное, температура уменьшилась при одном прогоне до 2%. Если же смотреть в 3D-марке и сравнить данные, устойчивость, видите, допустим, Wildlife Stress Test в обычной прохе и Wildlife Stress Test уже на новой прошивке на 10% выше. Если говорить Solar Based Stress Test, здесь 56, здесь у нас 78. То есть сказать, что на новой прошивке все лучше, я не могу. То есть на пальцах вот она новая прошивка, вот она старая прошивка. То есть Solar Based Stress Test, допустим, проходит он намного хуже по устойчивости. И понятно, вы скажете, синтетика это печаль, но это реализм. То есть вот так она и работает. Хочу отметить, что видите, обои на лимитке, они устанавливаются. При переносе на обычный проху нет. И в целом, по мне, реализация, конечно, с точки зрения удобства, здесь без чехла удобнее носить, потому что вот эта вот поверхность, она не скользкая. Здесь скользко все. Это а-ля кожзам, он, наверное, максимально комфортный. Разумеется, он через полгода придет в состояние не очень, если его царапать, то же самое. Но на данный момент с точки зрения эргономики именно держать в руке удобнее всего желтый-черный. Ну и резюмировать я бы хотел довольно просто. По большому счету, еще раз по поводу отличия. Отличие лимитки от обычной — это вот в первую очередь только коробка. Распаковку можете посмотреть как раз в обзоре на Poco X7 Pro. Напоминаю, что я его разыгрываю, может быть даже новый разыграю, я еще подумаю. Либо этот же в конце февраля. Условия в ролике по ссылке в описании. По поводу этих смартфонов, я их еще миллиард раз буду тестировать. По поводу того, что он похож там на Turbo, похож на iPhone 16. Вот для примера. Ощущаете, да, откуда был взят дизайн? Хотя, опять же, яблоко это тоже у кого-то взяло. И у Huawei были, и у Honor, и у кого только не было вот таких вот кругляшков. Здесь, с одной стороны, нет ничего лишнего, с другой стороны, ничего супер дополнительного, там, из разряда какого-нибудь там телевика, как есть у Redmi линейки, которая скоро будет на канале, или у Realme линейки, которую я тоже куплю, но она оверпрайснута, учитывая процессор, однозначно. Если говорить про этот смарт, я бы выбрал расцветку желтую однозначно. Смартфон классный. Что они будут делать с прошивками, с этим процессором, мы увидим. Надеюсь, что они его дооптимизируют, и мы получим конфетку, но у нас еще целый год впереди до новой модели. Будем смотреть, как они будут пилить. Скоро сделаю еще сравнение с X6 Pro, который у меня также на руках. Вот он. И да, вспоминаем F-серию, ни на что не похожая F6. И помним, что, допустим, как с F6 была история, что мы думали, что он будет дешевый, а в итоге как-то получилось не так. Иногда на старте продаж у Poco и правда самые вкусные ценники, но это не говорит о Poco X6 Pro, допустим. На X6 Pro ценники были весь год хорошие. Плюс, если выбирать, повторяюсь, между X6 Pro и X7, я бы выбрал это дело. Уже обзор был на канале, можете посмотреть на X7. Подписывайтесь на канал с колоколом. Огромное спасибо за просмотр. Девайсу от меня однозначно да. Добра и удачи вам, дорогие друзья.